Это важно знать. Не-не, давай, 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 с разгоном. И раз, и два, и бах! Ой, давай еще раз сильнее. И раз, два, три. Давай. Бах! Пырч, не работает. Надо его как-то по-другому ломать. Знаю. Нам надо залезть повыше и прыгнуть на этот шар. И если мы прыгнем сверху, он наверняка лопнет. А что вы тут делаете? Лопаем воздушный шар. Здорово, Пин-Пин. Сейчас как бабахнет. Смотри. Давай. Раз, два. Прыгай. И бах. И бах. Не получается. Ой. Да, не получается. Надо что-то лопательное принести. Пин-Пин, а ты что там стоишь? Иди сюда. Ага. Посторожишь наш шар? Ага. Иду. Ага. Да ты что, он упустит наш шар? Не упущу. Честное слово. Честное, причестное. Держи. Держи крепко. Ага. Вот так. Все, давай. Мы мигом, Пин-Пин. Какой красивый шарик. О, приветку. Привет, Пин-Пин. А ты куда? Тут так красиво. Ого. Я на шарике лечу, на планеты я гляжу. Как же тут красиво кругом! У-ху! Мам, мам, я тоже хочу воздушный шар. Пин-пин улетел, и я тоже хочу. Как улетел? Куда улетел? Немедленно звоним собаке полицейскому. Собака-полицейский слушает. У меня сын на воздушном шаре в космос улетел. Да. Дайте мне понюхать его любую вещь. След взял. И опа. О, привет. А ты чего планету мою трясешь? Я случайно. Я домой хочу. Лети. А я не знаю, куда. Давай помогу. Ты кто? Я Пин-Пин. Откуда? Из дома. Адрес свой знаешь? Нет. А маму с папой как зовут, знаешь? Да, мама и папа. Раз не знаешь адрес и имен родителей, придется тебе остаться здесь, со мной. Как здесь? Не, я здесь не хочу. Я домой хочу. Прячься! О, Пин-Пин, я тебя нашел. Летим-ка домой. Как здорово! Ура! А то я совсем потерялся. Ох, Пин-Пин, ну почему ты не отпустил воздушный шар? Но я же дал честное слово, что его не отпущу. Спасибо, что вы его нашли. Да, спасибо вам большое. Собака-полицейский Вов всегда рад помочь. Вов, знай свой адрес, имя и фамилию, а также как родителей зовут. Даже если вдруг ты потерялся, то тебя всегда домой вернут. Вов! Грязные руки. Дети, я дома. Смотрите, что я вам принесла. Дети! Дети! Ага, дети в песочнице. Помою пока овощи и фрукты. Ну вот и все. Готово! Бу! Ого! Ты кто? Бу! Это я! А, Пин-Пин! Это я! Песочное существо! Песочное существо!
Ну ты извозился. Да ты тоже грязная. Перед тем, как ягоды или фрукты кушать, их обязательно нужно как следует помыть. Дети, Пин-Пин, Ко, я вам лакомство приготовила. Ой, про соль забыла. Как я сварю овощной суп? Так надо срочно сходить в магазин. Слышал, нас там мама звала. Пин-Пин, пошли. Пин-Пин, Пин-Пин. Пин-Пин, а ты где? Пин-Пин. Песочное существо. Ага, тебя заколдовало песочное существо. Побежали скорее. Побежали, побежали. Вот это да. Вкусняшки. Как вкусно. Вкуснющие. Ой. Ой-ой. Что такое, Пин-Пин? Ой-ой-ой. Живот. Как-то неприятно. Ой, и у меня. Кажется, нас заколдовало песочное существо. Ой, животик. И у меня животику плохо. Что случилось? Вы заболели? Ой-ой-ой. Нужно срочно звонить доктору Коту. Мур-мяу. Здравствуйте, космический доктор Кот. Добрый день. Что случилось? Мои дети, кажется, заболели. Мур-мяу. Говорят, что их животики заколдовало песочное существо. Песочное существо? Да-да. Заколдовало животики? Мур-мяу. Зео, вылетаем. Скоро буду. Мы летаем от планеты к планете. На космической лечебной ракете. От планеты к планете летаем. И инопланетным больным помогаем. Мур-мяу. Мур-мяу, мур-мяу. Сейчас я вас послушаю. Где болит? Здесь? Ага, в животе. Смотрю, вы лакомились яблоком. А руки после улицы мыли? Забыли. Так, все с вами ясно. Вот вам и причина. Да-да. И дело вовсе не в песочном существе, а в том, что вы не помыли перед едой руки. Потерпите, сейчас я вам дам микстуру. Держи, это тебе, Пин-Пин. Спасибо. А это тебе, Ко. Большое вам спасибо, космический доктор Кот. Спасибо, космический доктор Кот. Ура, вот это да, все прошло. Ура, все прошло. Мурлыши, обязательно мойте руки перед едой и сразу после прогулки. Тогда любая болезнь пройдет стороной. Будьте здоровы. Спасибо, космический доктор Кот. Я вам очень-очень благодарна. Мур-мяу. Микроб-космонавт. Красный, потому что красный. Ага, летел. Ого, как красиво. Ага, а какой сегодня праздник? О, не знаю, красный, может у кого-то день рождения. Ха, а может быть это нас встречает? Конечно нас, у нас же самый быстрый космоцикл. Точно. Смотри, а это кто? Ого, это же человек. Стой! Куда ты? Давай, осторожней! Мы падаем! Мы падаем! Упырчатый! Да здорово, мы с тобой шандарахнулись об эту штуку! Ага! А почему ты за дорогой не следил, а? Засмотрелся! Красиво же было! Да, красиво! Вы зачем мою ракету сломали? Какую ракету? Вот эту! Я на ней хотел микробов в космос запустить! Это ракета? Ракета! Ракета! А чего она такая странная? Она старая. Первая космическая ракета. Ух ты! Круто, если она полетит! Ага. Я ее сам собрал. На такой сам Гагарин летал. Кто? Гагарин. Самый первый космонавт. Ого! Откуда ты все знаешь? Папа рассказал. А микробы никогда не летали. Ой, микроб,
привет! А ты чё здесь делаешь? Привет, микроб! Хочу полететь в космос! Да, а микробы еще не летали. И не полетят, ведь ракета сломана. Ну это, если да, первая, и с первым микробом, если полетит, будет круто! Ага. Да. А мы же крутые. Крутые. Поможем малышне? А то. А? Давай, соберем ее. Ура! Как здорово! Да, давай, давай, тащи ее сюда, тащи, давай. Давай, цепляй. Осторожно. Это, осторожно. Поднимай, ага. Давай. Цепляй. Ага. Ага. Поднимай, да, давай. Цепляем. Ага. Ой. Вот. Пупырчатый, осторожно. Так. Давай, залезай, микроб! Ага, готов! Взлетаем! Взлетаем! Я ко всему готов! Ура! Пока, Пин-Пин! Смотри! Твоя первая ракета взлетает! Я лечу в космосе! Я микроб-космонавт! Вот это стартан! Ура! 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 Да, круто! Ура! Пам-парам! Пам-парам! Первая ракета летает тут и там! Ракета первая в космосе летает! И микроб-астронавт всех с праздником поздравляет! Как это здорово! Как это здорово! Моя ракета в космосе летает! Когда я подрасту, я тоже полечу. И обо мне весь мир тогда узнает. Не играй на дороге. Прыжок, прыжок, веселей дружок. Ого. Это. Снижаемся. Так. Снижаемся. А ну в сторону, малышня. Ой-ой-ой-ой. Дуйте домой, теперь здесь будем играть мы. Вон какой мяч мы стащили. Эй, осторожнее с космоциклом! Пупырчатый, а где нам тогда играть? А мы вон там поиграем. Стойте! На дороге играть нельзя. Совсем при совсем. А нам все можно, потому что мы крутые. Пошли, да. Пошли, крутые-прикрутые. А мы что делать будем? В догонялки играть. Ты водишь. Сейчас тебя догоню! На! Давай и бам! Хулиганам быть удобно! Можно делать что угодно! Ага! Пупырчатый, там кто-то есть! Опа! Не трамвай, объедет! Точно! А вдруг не объедет, а? Ой, ой, кто-то на дороге. Ты куда? С дороги сворачиваю. Ничего себе. Ему плохо. Да нет, со мной все в порядке. Я успел спрыгнуть с самоката. Да я не про вас. Моему любимому космоциклу плохо. Красный, звони доктору Коту. Красный. Зачем? Наш космоцикл заболел. Пусть он его вылечит. А, точно. Алло. Мурмяу. Доктор Кот слушает. Приезжайте скорее. У нас космоцикл заболел. А разве космоцикл может заболеть? Мы играли на дороге, нас стали объезжать. И врезались прямо в него. А еще кто-нибудь пострадал? Да только космоцикл. У него люлька отвалилась. Вези пласты. Да. Приклеивать будем. Давайте, мы вас очень ждем. Ага. Хорошо, я все понял. Ждите. Гав, что случилось, доктор Кот? Мурмяу, авария. К счастью, никто не пострадал.
О, вызов принят! О! Кия! Я уже тут! А где доктор Кот? Вас не нужно лечить, вас нужно воспитывать, поэтому тут и я! Кия! Ого! Каждый с детства должен знать, что на дороге опасно играть. Это правило надо всем соблюдать, иначе можно пострадать. Хорошо, что столкновение удалось вам избежать, а не то бы вам в больнице пришлось бы долго-долго полежать. Вов. Не хочу в больницу. Там скучно, там шалить не разрешают. Мы больше не будем играть на дороге. Честно-причестно! Ага. Молодцы! Кав! А чей мячик? Красный. Бежим! Побежали! А ну-ка, стойте! Хулиганы! Кия! Вот это приключение! А я пойду домой и расскажу еще раз детям, что играть на дороге опасно. Кто выключает солнце? Ко, Пин-Пин, укладывайтесь поудобней. Спокойной ночи. Солнышко ушло, и вам тоже пора спать. Спокойной ночи, ребятишки. Спокойной ночи, папа. Пин-пин. Пин-пин. Ты не спишь? Не, не сплю. А ты? И я не сплю. Пин-пин. Чего? А почему солнышко все-таки ушло? Может, оно обиделось? Это все из-за тебя. Потому что ты не доел утром кашу. Нет, не из-за меня. Ты включил днем лампу. И раскидал свои игрушки. Вот уж нет. Это ты ловила солнечных зайчиков. Нет, нет, нет. Нет, нет. Слушай, а давай вернем солнышко. О, давай, а как? У меня есть конфета. Смотри. О, конфета! Отдай мне конфету! Сейчас закинем удочку и поймаем солнышко! Давай ловить! Цып-цып-цып! Цып-цып-цып! Гули-гули-гули-гули-гули! Цып-цып-цып! Эх, не получается! А может, песню споем? А давай! Солнце, солнце, выходи! Яркий лучик подари! Освети нам все вокруг, ты же наш веселый друг. Поиграем от души и возьмем карандаши. Нарисуем твой портрет, вместе все споем куплет. Солнце, солнце, выходи, яркий лучик подари. Освети нам все вокруг, ты же наш веселый друг. Что-то не выходит. Кажется, я догадываюсь, в чем дело. Я покажу с помощью фонарика. Во, во всем виноват крокодил. Каждый вечер в одно и то же время он незаметно подкрадывается к солнцу и проглатывает его. Ой, это неправда. Все было по-другому. Все было по-другому. Как? На небе сидит космический жадный гномик. Он снимает с головы шапку и накрывает им солнце. Нет, это все крокодил. Нет. Крокодил. Гном. Крокодил. Гном. Нет, гном. Нет, гном. Крокодил, крокодил, крокодил. Так, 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 дети, что это вы тут раскричались? Быстренько все по кроватям. Пора спать. Пап. Пап. А кто выключает солнце? Кто выключает солнце? Угу. Все понятно. Укладывайтесь поудобнее, я вам сейчас все расскажу.
Баю-бай, Пин-Пин и Ко, солнышко уже зашло. Нужно глазки закрывать, а не бегать и играть. С нашим солнцем все в порядке, оно будет прям к зарядке. Раз, два, три, четыре, пять, ночью деткам нужно спать. Завтра будет новый день. Ну а ночь... большая тень. Купательный круг. Папа! Пап! Я побежала купаться! Ко, погоди. Надень круг. Вот так гораздо лучше. Все, я побежала! Погоди. Видишь спасателя возле флага? Ко, какого цвета флаг? Флаг зеленого цвета. А при чем тут флаг, м? Флаг зеленый, плавай в волю. Если красный, вылезай. Если ты пришел на море, то с волною не играй. Хорошо, я все поняла. Будь аккуратна. У-ху! Папа, смотри, как я умею. Осторожненько. Эй. Вот он, круг спасательный. Очень замечательный. Он удержит на воде. Можно плавать с ним везде. Можно плавать с ним везде. В море, в озере, в реке. Пап, дай, пожалуйста, попить. Держи. Пап, смотри, ветер поднялся, и флаг стал красный. Купаться нельзя? Нельзя даже в круге? Да, даже в круге нельзя. Эх, а я только расплавалась. Поиграй в песке. Отличная идея. Шикарные волны. Наплаваю сейчас. Стой, куда? Не видишь, что ли, красный флаг? А? Ха, и что? Плавать нельзя. Мне любые волны нипочем. Хи-ха! Смотри, как я умею! Ничего себе! Ой! Воды нахлебался! Ау! Гав-гав! Кия! Помощь нужна? Ау! Не-не! Все в порядке! Видели, как я от волны увернулся? А? И выпрыгнул на берег! Ого! Ты не сам выпрыгнул. Оп. Я видела, как тебя плюхнуло волной. Ну что ты видела? Я чемпион. Сейчас снова плавать пойду. Так-так-так. Пока флаг красный, купаться нельзя, Вов. Да вы что? Красный мой любимый цвет. Я сам красный. Красный флаг означает, это волны и ветер. Это опасно. Это опасно. Если волны разыгрались и над пляжем красный флаг, знай, купаться запрещено, Вов. Ну ладно, тогда я пока тут пошалю. А давай вместе строить песчаный замок. А? Хорошая идея, давай. А потом его сломаем. Смотри, море успокоилось, флаг зеленый. Пошли плавать. Здорово с кругом.
Пере-переход. Чтоб лететь нам на планету, смастерили мы ракету. Раз, два, три, полетишь сегодня ты! Хм, так, где же он? Непонятно. Кто? Мой друг, Пупырчатый, потерялся. А как ты его потерял? Мы катались на космоцикле по кочкам, а потом как подпрыгнули! Ого! Ага! Я брякнулся из люльки, а он уехал! Ты не ушибся? Не-а! Я же упал на мягкое! На что? На попу! О, тебе повезло! А ты куда? Стой, красный! Чего? Ты куда? Красный! Иду Пупырчатого искать, а что? Я говорю, красный цвет! Ну да, поэтому меня и зовут Красный! Да нет, красный цвет светофора! Ты про этот красный? Переходить можно только на зеленый! Ну да! Да ну, я красный, значит мне и на красный можно! Хопа! Ого, бип-бип! Бип-бип, с дороги! С дороги! Осторожно! Красный, я в тебя чуть не врезался! Я в столб врезался. Ага. Ого! Надо вызвать космического доктора кота. Мурмяу, доктор кот слушает. Что случилось? Доктор кот, красный переходил на красный. И теперь у него шишка. Ой-ой-ой, вылетаю к вам. Мы летаем от планеты к планете. На космической лечебной ракете. От планеты к планете летаем. И инопланетным больным помогаем. Мурмяу. Вот тебе волшебный космический пластырь. Скоро все заживет. Спасибо! Все из-за этого светофора. Зачем он вообще тут нужен? Как? Мяу, вы не знаете? Света, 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 светофор. У него короткий разговор. Если ты увидел красный цвет, помни, что сейчас прохода нет. Света, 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 светофор. У него короткий разговор. Если цвет зеленый, то иди. На зеленый цвет ты переходи. Доктор Кот, а если светофора нет? Если светофора нет, дам я вам простой совет. Белые полоски вот, пешеходный переход. Взрослых за руку бери и тогда переходи. Теперь я понял, как сложно перейти дорогу. Ага. Может мне покраситься в зеленый? Так безопаснее будет. А я пойду домой и расскажу все эти правила Пин-Пину. Спасибо вам, доктор Кот! Спасибо вам, доктор Кот! Будьте здоровы! До свидания! Мрмяу! До свидания! До свидания!